А вы знали, что размеры стран на привычных нам географических картах — это ложь? Но почему? Давай разберемся. Посмотрим на эту карту. Кажется, что расстояние отсюда до этой точки больше, чем от этой точки до этой, верно? Но на самом деле нет. Первое расстояние составляет 6400 километров, а второе — 7200 километров, даже несмотря на то, что Африка на карте выглядит намного меньше. На самом деле Африку часто изображают примерно такого же размера, как Гренландию, но в реальности в Африку можно поместить 14 Гренландий. Так что да, большинство карт искажают размеры континентов. Проблема в картографической проекции, к которой мы привыкли больше всего, проекции Меркатора. Проекция Меркатора известна тем, что сохраняет правильные очертания стран, но при этом сильно искажает их размеры. Чем дальше от экватора находится страна, тем больше выглядит ее территория на плоской карте. Но вот как размеры соотносятся в реальности. Не забудь подписаться, если хочешь знать, как устроен мир.